Мы уже, наконец-то, дошли до центра города. Mm -hmm. вот, вот красивый храмик. Да. Оль, идем мы вам покажем этот самый Рездвяный вертеп. Сейчас, Лен, увидишь такое, что ты никогда еще не видела. О, чуть-чуть рейн. -чуть yes. А покатаемся? Да мы сейчас пойдем в этот самый, Лен. Mm -hmm. Мы сейчас пойдем в храмик увидишь там вертеп. Он сейчас открыт, я надеюсь. Да, чего только не побачишь и на улице в да. И страус. Так, и на тройчленный мост. Да. Вот этот дом тоже мне нравится. Оль, Оце вот, ж тройний мост. Сейчас ты его побачишь. Потрійний міст. Смотри, Лен. Сразу раз, мост, два и три. И. Причем это настоящий мост, Он не лав, фейковый. Но, конечно, храм просто... Угу. Лене очень понравился. И. Так, так выглядит и мисс с той стороны. А тут же, Лена, можно Спуститися прямо до води. А, там ВЦ. Я, думав, Поплаваємо. Я думав, що там можна спуститися прямо к воді. І вон там мостик. Так, да, дуже красиве місто насправді. Агой! Так, ребята, ми... Еще один из центральных каких-то, да? Угу. Майданов, площадей, скверов. Это штуки, которые, наверное, вечером подсвечиваются. Ну да, вот а елочка ж подсвечивается стопуду. Здесь есть такая беседочка. А тут была, скорее всего, сцена ну, и что-то какие-то ну, концерты тут давались. Ну, есть два варианта. Или же был концерт, или же будет. А вот это здание, которое за сценой, вот меня интересует, что это за здание. Но мне кажется, что концерт будет, так как ты сказал, что сегодня у них праздник. Ну да, День Незалежности, так что может быть и будет. Так, что это за будивля? Ну, очень даже красивая такая, монументальная. Я бачу, что сюда водят туристов. Ага, там же и фонтан. Цікаво, хто це. Можна було б постояти послухати, но знову ж таки вони говорять по-словенськи. Ілі універсі... А, універ універза. Ось. Ребята, це універза в Любляні. Ректорат. Снежок. Только тут аккуратно. Лена, очень аккуратно по скользко. Гуляем по центральному городу, видим замок. А тут у нас тоже очень красивый храм в необычном таком стиле. Прямо мне это знаешь, чем-то напоминает какую-то Италию или Ватикан. Вот что-то такое. Ну, хотя, в принципе, очень может быть. <решит> э... Лена. <свист> так, заспокойся. <решит> Лена, что <решит> с тобой все? Уходим, уходим звідси. <решит> Забираем. <решит> а где я? Подивіться, який университет. Який вин просто сказочный. Так да, причем тут Хомвардс? Мама. Университет. Опять мама. Опять университет. И вот это тоже красивое что-то. Не, ну универ такой просто, воздушный какой-то. Так, тут у нас корни деревья перевернутые деревья с корнями а здесь у нас ой как красиво тут. я ты знаешь что-то думал она течет в ту сторону и только сейчас вот смотрю как плывут эти и понимаешь она течет туда что красота. Не, ну красиво действительно. Угу. Очень красивый городок, тоже приезжайте. Да. Не, Любляна на красивый город вообще. -то. Мы бачим скульптуры в этом стиле. она. Оль, вертаемся. Там дальше уже будет такой автомобильный мост, а пешеходный вот этот. Повернули вообще вот сюда. Вот кто бы мог подумать. Мы просто завернули в цей проходик, вообще ничем не примечательный, узкий и потрапили на шикарное з ось такою ратушею. Ось такою красою. Так кто бы мог подумать, да? Смотри, где мы вышли, с вот того -вот выходника, казалось бы, да? А тут такая красота. Ага, все, может быть, цикисть тут чи музей. Это, кстати, очень смахивает на мечеть на какую-то. Ну. Елочка. Очень красивая. Ми в ресторанчику Фені Фанні Мері. У нас була піца, але це треба було знімати до цього. Ми сидимо на набережку. У мами був Цезар шалат. Тоньяковий. У сєвий Лєни по піце, а в мене запечені крильця і пиво. Угу. Вы у нас макет, любитель. Мы вы с ресторанчика. Угу. И тут мы видим град, где мы сегодня были, да? Вот этот собор мы видели. А ага. мы сейчас вот тут, на вот этой площади, возле этого храма. Угу. Вот сюда мы не дошли, что вы не захотели. Мы по вот этому О мосту перешли. Там даже вода. Угу. Типа как речка. А мы живем, чтобы вы понимали... О, я даже точно покажу, где мы живем. Вот, вот тут. Оу. Да, интересно. У -у. Классно сделано. И мы шли аж туда. Так, Лена, только выглядишь это далеко. Но на макете выглядит далеко. Ну а в живую, в реальности это не так уж далеко. Довольно близко. Merry Christmas!